Добрый день. Вы дивитесь телеканал «Социальная краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию. Это программа «Краина здоровья». Сегодня будем говорить и про детячую вакцинацию. В студии у нас Татьяна Петровская. Это детский доктор-иммунолог. Добрый день. Добрый день. Я как родитель восьмилетнего ребенка, я так понимаю, что вернее, не я так понимаю, а я вот чувствую, что ситуация у нас с вакцинами примерно такая. Ну вот я как, как потребитель вакци... вакцин, да, получается. А вы как профессионал так. уже, да. Я понимаю, что все на свой страх и риск у родителей. Они как-то вот узнают какими-то подпольными такими путями, где какая вакцина, кто ее там проверял, кто какой доктор рекомендует. И как только ей порекомендовали, что вот в этой клинике вроде бы есть вакцины. Все туда приехали, там провакцинировались, план составили и дальше до следующего э ну, там, до следующей прививки. На самом деле, вы как ощущаете, какая у нас ситуация вообще с вакцинированием в стране? Ситуация сложная достаточно с вакцинацией детей сейчас. И тут, скорее, даже не то, что там выполнили план в какой-то конкретной клинике, а ситуация сложная связана с тем, что не хватает реально количества вакцин, чтобы хорошо были привиты все дети. Дело в том, что, если говорить о здравоохранении в целом, иммунизация работает, если привито... Большое количество детей. Мы можем говорить индивидуально о защите конкретного ребенка. Да? Это один вопрос, один аспект проблемы. И в этом случае родители, конечно, могут побеспокоиться о своем малыше. И обеспечить ему полную вакцинацию. Но сложная ситуация именно в том, что, к сожалению, нет популяционного иммунитета достаточного, чтобы действительно говорить о безопасности, инфекционной безопасности в стране. А, потому что недостаточное количество все-таки, еще раз, вакцин или недостаточное количество желающих, и люди не доверяют прививкам, которые есть. Я бы сказала так, несколько лет назад проблема была исключительно в недоверии. Недоверие вообще к, может быть, даже к медицине, как к проявлению государственной какой-то службы. Сейчас проблема усугубляется тем, что и вакцин тоже недостаточно. И родители, даже те, которые хотят привить, не всегда они могут получить эту вакцину вовремя. А есть ли какие-то вакцины, которых вот, ну, катастрофически просто не хватает, а они нужны стране? Вакцина БЦЖ. Допустим, это самая первая вакцина, которую ребенок получает, вернее, одна из первых. А ребенок ее должен получить в роддоме на третий день жизни, и сейчас огромное количество наших детей ее не успели получить, и прививаются позже в поликлинике или в частных клиниках. Это есть очень пол... серьезная проблема. Получается в частных клиниках она есть, а она есть не всегда. То есть небольшое количество, которое может поступать, также какое-то количество поступает и в поликлинике. Но в поликлиниках действительно необходимо это организовать вакцинацию в какое-то совершенно короткое время. Не всегда так получается, не всегда ребенок может быть привит в тот момент, когда вакцина присутствует. Угу. То есть а... безусловно, когда вакцины есть всегда в наличии, конечно, это сделать гораздо проще. Почему именно на, на третий день прививается, ну, вакциной? И... БЦЖ. Почему нельзя подождать год, там, допустим, и потом? Потому что эта вакцина крайне важна для детей первого года жизни. Вакцина БЦЖ, она защищает именно малышей от распространенных форм туберкулеза, от тяжелых проявлений туберкулеза. Она нужна в тех странах, где есть эпидемия туберкулеза, а Украина это одна из таких стран. И даже дети, которые родились где-то в Европе, но Доктора знают, что эти дети из Украины, и они возвращаются в Украину, они получают вакцину БЦЖ даже в тех благополучных странах, где вакцинация туберкулеза не проводится обычно, повсеместно. Я правильно понимаю действие вакцины? То есть вот если я прививаюсь от туберкулеза, то в моем организме какая-то возникает легкая форма туберкулеза. У меня вырабатывается иммунитет, который реагирует на этих там микробов, возбудителей болезни. И иммунитет побеждает эту болезнь. И иммунитет уже знает, как бороться уже с настоящей болезнью, которая придет извне, если вдруг. Примерно так, но не совсем. То есть легкая форма болезни не возникает. То есть возникает лишь э, обучение вот иммунокомпетентных клеток. То есть клетки, которые вы, вырабатывают антитела специфически, они обучаются. БТЖ-вакцина а, одна из старых вакцин, и она содержит просто а, бактерии сами по себе. Другие же вакцины, вакцины нового поколения, они вообще никаких бактерий не содержат. Они содержат только белковые молекулы. То есть, условно говоря, как бы такие... А, опознавательный обучающий материал для иммунной системы, то есть заболевание даже в легкой форме при этих вакцинациях невозможно. А, я просто понимаю, ну или плохо представляю себе, может быть, иммунитет трехлетнего трехдневного ребенка, там же вообще нет, по-моему, никакого иммунитета, а ну, тут ему вакцину БЦЖ, это же просто какая-то атомная бомба. Наверное. Нет, не совсем так. Ребенок рождается с каким-то определенным уже врожденным иммунитетом, конечно, он сильно отличается от иммунитета взрослого человека, у которого есть уже и собственный приобретенный иммунитет, безусловно, у ребенка есть какие-то факторы, какие-то антитела, которые он получил от матери. И пока, если ребенок родился доношенным, у него в основном транспорт антител, то есть через плаценту передаются антитела, в основном в последние недели беременности и новорожденный ребенок уже защищен материнскими антителами, то есть частью своего иммунитета мама, можно так сказать, делится с малышом. Поэтому Какое-то время эти антитела сохраняются. Они защищают ребенка первые месяцы жизни, но, безусловно, это не на всю жизнь. Они имеют тоже определенный срок э, жизни и потом они разрушаются, угу. уходят из организма. Еще немножко поддерживается иммунитет, безусловно, и с грудным молоком. Но тоже не абсолютно. То есть стопроцентной защиты абсолютно, конечно, грудное молоко не обеспечивает. Вакцина БЦЖ, она э, вызывает медленный иммунный ответ, и это связано с особенностью самого заболевания. То есть Фактически сформировавшийся вот рубчик после БЦЖ вакцины мы видим практически году ребенка. То есть на протяжении, то есть это не одномоментная акция. Иммунная система работает достаточно длительно. А, есть э, семьи, мамы э, и папы, которые вообще отказываются от прививок и говорят, что да вот у нас там ребенку уже 15 лет и у нас все в порядке. Они, наверное, имеют на это право, но не надо забывать о том, что они в свое время были защищены. И во многих странах вот такое отношение к ребенку, оно считается достаточно таким, ну, скажем, мягко легкомысленным. И может или обсуждаться достаточно серьезно, и в некоторых ситуациях ребенок может даже э, получать защиту от государства. То есть это, в принципе, лишение ребенка необходимой защиты. Есть такая иллюзия, что вот сейчас якобы вакцины некачественные, и все от них там страдают, и умирают, и приобретают там еще какие-то вообще там другие э, заболевания, а вот тогда вот как-то были качественные. Или... Это миф. Да, или есть другая иллюзия, что вот Министерство охраны здоровья, оно закупает какие-то там непонятные вообще вакцины, мы не доверяем им, давайте нам каких-то специалистов, пусть они проведут исследования, и тогда мы скажем, ну да, хорошо, Министерство правильные вакцины закупило. Это, это совершеннейший миф, вакцины Постепенно, с каждым годом, безусловно, ну, может быть, не с каждым годом, я немножко утрирую, но с каждым десятилетием вакцины становятся более лучшего качества. И я могу сказать даже, что сейчас, например, малыши прививаются вакцинами лучшими, чем прививались еще мои дети. Или а, вы, я в своем детстве. А, поколение вакцин меняется, принцип действия немножечко меняется. Но. Никогда такого не бывает, чтобы использовать какие-то непроверенные вакцины. Такого, в принципе, быть не, возможно, не может быть ни в государственной клинике, ни в частной клинике. Работают исключительно только с вакцинами, которые имеют сертификаты. То есть эти вакцины, которые уже изучались, они достаточно на большом количестве, большом количестве исследований уже апробированы, и они однозначно имеют право на существование. Введение вакцины в клиническую практику занимает десятилетия. То есть это никогда такого не бывает, что кто-то что-то придумал и сразу начали с этим работать. Есть вообще какие-то вот интересные исследования. Вот ребенок прожил там, 20 лет своей жизни без вакцин. А вот человек, который 20 лет прожил по графику, которую ему составляли. И вот он перенес вот такие заболевания, а он не перенес никаких вот таких заболеваний подобных. А, таких конкретно клинических исследований, безусловно, нет, но я могу сказать, по своей практике у нас наблюдаются дети совершенно разные, и те, которые привиты привиты по графику, как положено, те, которые прививали со своими индивидуальными особенностями, те, которые не привиты вообще. Я могу сказать однозначно, ничем в лучшую сторону здоровья детей не привитых не отличается. Другой вопрос, что если они столкнутся уже с особо опасной инфекцией, от которых прививают, конечно, заболевание может протекать с самой разной степенью тяжести. Безусловно, 200 лет назад дети не прививались. И вот сторонники такого естественного, скажем, воспитания детей, подхода к естественному такому здоровью, они именно к этому, да, обычно апеллируют. Но вы же понимаете, что 200 лет назад в семьях было не один-два ребенка, а гораздо больше рождалось детей, угу. а вот детей вырастало гораздо меньше. Я могу сказать, что моя бабушка, которая 1800 90 -го года рождения, она имела семерых детей, и трое из детей умерло от кори. То есть такое себе представить сейчас совершенно невозможно. Вакцинация, она как бы сыграла сама собой такую злую шутку. То есть благодаря эффективности вакцинации забыли и, и доктора, и просто обычные люди те тяжелые болезни, от которых создавались вакцины. И сейчас считается корь. Ну что такое корь? Легкая детская инфекция. А в довакцинальном периоде ее летальность была, от нее летальность при этом заболевание было очень высокой. И я могу сказать, что, например, мы можем сравнить, вот такое сравнение провести. У нас в стране, допустим, обязательная вакцинация от детских вирусных инфекций есть это корь, эпидпаратит и краснуха. От ветрянки у нас не прививают. Обязательная Вакцина зарегистрирована, разрешена. Она считается такой дополнительной защитой. В Практически во всех европейских странах, в Соединенных Штатах, в Канаде обязательная вакцинация и от ветрянки в том числе. И вот если у нас вы, наверняка у вас есть малыш, и вы сталкивались, огромное количество детей с ветрянкой каждый год, огромное количество, то есть в сотни раз больше, чем, например, краснухой заболеваний. А в Европе нигде этого нет. То есть там заболев... ребенок, заболевший ветрянкой, это в основном наши приехавшие детки. А Ветрянка это то заболевание, когда говорят, о, у меня ребенок завалил, приводи своего ребенка. Ну, есть и, такой, и, да, и такой, да, такой подход, а, а хотя... Для, для чего это? Ну, считается, что если ребенок попадет в контакт и переболеет, он уже естественно формируется у него приобретенный иммунитет. Честно говоря, я бы никогда со своим ребенком так не стала рисковать, и более того, как только появилась возможность эту вакцину сделать, я свою старшую дочь сразу привила от нее, от ветрянки тоже, потому что она, несмотря на то, что посещала детский садик, общалась с детьми и неоднократно была в карантине, как-то так не заболела, сложусь. И уже подросткам я не хотела так рисковать, потому что, в общем-то, чем взрослее человек и сильнее реагирует иммунная система, тем более тяжело протекают эти заболевания, как правило. Я же правильно понимаю, что вакцина – это не стопроцентная гарантия того, что ты не заболеешь? Это ну, достаточно высокая, не стопроцентная. Не стопроцентная, но если заболеешь, то легче, болезнь протекает легче. А в 1993-1994 году в Украине была эпидемия дифтерии. Это были как раз те годы, когда снизилось количество прививающихся именно не потому, что не было вакцины. Но потому что просто не хотели прививаться. И вот эти, эта эпидемия показала, что умерли только непривитые дети. За, были заболевшие среди привитых детей, но они все остались живы, а умерли, к сожалению, к большому, огромному сожалению, умерли дети, которые не получили ни одной дозы. Дело в том, что понимаете, если, например, говорить о, ну, любой пневмонии, бронхите, существует серьезные препараты, которые помогут ребенку с ними справиться. Антибиотики, например. При дифтерии это не помогает. При дифтерии необходимо специфическое лечение, сыворотка противодифтерийная, которая достаточно, должна вводиться достаточно рано. Сразу должен быть поставлен диагноз, иначе это лечение. Если ребенок привит, он сможет с этим справиться. Как, как повезет непривитому? Может быть, и он и никогда не, не, не попадет в контакт с больным, да? никогда не инфицируется. Дай бог, чтобы так было. Но а, я никому не пожелаю... Среди моих пациентов была ситуация, когда малыша хотели привить. Вот, а, скажем так, родители думали... Маленький, пока еще иммунитет слабенький, мы привьем, но попозже, после годика. И Саша должен был быть год в сентябре, а в августе у родителей был отпуск, и они поехали отдыхать. И ребенок в августе перенес крайне тяжело форму дифтерии, тяжелую. Он выжил, слава богу, он был в реанимации, но, вы знаете, очень им было некомфортно, потому что фактически, если бы они не отнеслись к этому так легкомысленно, этого просто бы не случилось. А, по поводу поездок вот на отдых, это правильный вообще подход, что мы приходим там к детскому там доктору и говорим, мы собираемся ехать там, там в Малайзию, там, допустим. Что вы посоветуете, какую прививку нам привить, и нужно ли это делать и, или не нужно? Совершенно верно. Это абсолютно правильный подход. И действительно, думающие родители так и поступают. А вчера у меня были, были пациенты, где папа должен по работе ехать в Алжир. То есть малышка не едет, но папа, тем не менее, задает мне вопрос, от чего я должен быть привит, чтобы не, не было никакой угрозы моей, моей семье, моей малышке, когда я вернусь. Так что это абсолютно правильно. А есть какие-то противопоказания к вакцинации? А, противопоказанием вакци... к вакцинации однозначно при всех является заболевание с высокой температурой. То есть в этот момент не прививаются, обязательно откладываются. А противопоказания к вакцинации есть тяжелые формы иммунодефицита, когда в принципе просто не ответят, и это может быть достаточно серьезной нагрузкой, особенно это касается живых вакцин. А вот, допустим, от кори, краснухи и педпаратит – это живая вакцина. То есть вот в таких ситуациях нельзя прививать. На самом деле противопоказаний не очень много. Есть, конечно, индивидуальная непереносимость каких-то компонентов вакцины, и это тоже будет противопоказанием практически для любой вакцины. А вот. Тяжелые судорожные состояния, но даже, например, контролируемая эпилепсия, да, когда ребенок получает соответствующее лечение и у него нет Приступов, он тоже должен быть привит. И более того, у нас почему-то, к сожалению, неправильно всегда трактуют, если ребенок часто болеет или у ребенка, например, астма, его вообще не прививают. И это неправильно, он должен наоборот получить дополнительную защиту. Кроме обычных вакцин, он должен получить еще те, которые для него вакцинацию от тех заболеваний, которые для него особенно опасны. Например, пневмококовая вакцина. Есть случаи, когда ребенок получает вакцину и умирает там, в течение там, ну, там, не знаю, там, трех дней. Это вот из-за того, что была вакцина некачественная? Или... Любые ситуации, все, что не происходит с ребенком после вакцинации, обязательно расследуется. И Временная связь, она не всегда является причинно-следственной. В каждом случае ребенок может умереть через сутки после вакцинации, захлебнувшись, э, срыгнув во сне. Это от вакцинации он умер? Наверное, нет. Наверное, нет. Ребенка может, извините, но сбить машина, да? через два дня после вакцинации. Связано это с... При... Любая ситуация, которая происходит после вакцинации, обязательно расследуется. Обязательно. И э, причина может быть установлена. Одно из таких вот, допустим доказанных причин связи с вакцинацией является так называемый вакцин, ассоциированный полиомиелит. Для, для, при вакцинации от полиомиелита раньше использовалась живая полиомиелитная вакцина. И вот при этой вакцине такое осложнение действительно подтвержденное. Оно встречается редко, один на 100 тысяч. Тем не менее, еще с 2006 года в Украине уже отказались для первых двух доз от этой вакцины. Ее не не опасно совершенно использовать, когда это уже третья или четвертая доза. Но для первых двух доз используется инактивированная полимелитная вакцина, когда такое осложнение просто невозможно. Его просто не будет. А, насколько европейский ребенок э, отличается от украинского ребенка по количеству э, обязательных вакцин, которые больше. ему должны... Европейские дети получают больше вакцин. А, наш ребенок имеет обязательные за вакцинацию от 10 заболеваний, а, в Европе получают еще дополнительно от пневмококковой инфекции, от ротавирусной инфекции, это кишечная инфекция, как минимум, и от ветрянки. Это вот еще как минимум от трех заболеваний европейский ребенок защищен. А... И правильно ли, что лучше давать, вот, прививать по одной э, вакцине, что комплекс якобы он не настолько нет. эффективен и не такой безопасный? Нет, нет, во всем мире идут именно по принципу создания комплексных вакцин. Дело в том, что одномоментно иммунная система, иммунная система человека же работает постоянно. То есть не бывает такого, что она вот спит, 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 и вдруг э, ей укололи, и она начала работать. И ежесекундно она оценивает ситуацию. Постоянно идет оценка свое чужое. Постоянно идет выработка определенных иммунных факторов. И ребенок, вообще иммунная система может одновременно реагировать на тысячи самых разнообразных антигенов. А если сравнивать вакцины, допустим, комплексная вакцина, которой прививались еще мои дети, АКДС, коклюш, как она и сейчас используется, цельноклеточная вакцина. За счет того, что там бактерии, коклюшные были целиком, это много сотни разных антигенов. Вакцины нового поколения, где самой бактерии нет, а только белковые молекулы, они содержат уже, скажем так, в сотни раз меньше антигенов. И благодаря этому, в принципе, реактивность гораздо ниже. То есть температурные реакции бывают... Очень редко при использовании вот вакцин этого нового поколения. Поэтому одновременно, получая в этом случае вакцинацию уже от шести болезней, ребенок, если так можно говорить, условно, нагрузку на иммунную систему получает гораздо меньше. Угу. А, про вакцинацию мы вспоминаем там где-то осенью э, грипп, э, вот как-то вот так вот все трубят. А сейчас говорят, что вот э, клещи, э, они переносят заболевание э, полиомелит, да, по-моему? Энцефалит. Энцефалит. Это, И... это есть определенные клещи, то есть, в принципе, у нас э, больше, сказала бы, опасность при укусе клеща, клеща заболеть другим заболеванием. Э, это так называемая болезнь лайма или боррелиоз. А вот, э, допустим, Дальний Восток, э, ну... Вот там а, эндемичный район, то есть район, где характерно это заболевание, где клещи инфицированы этим вирусом, и при укусе клеща может развиваться энцефалит. А, надо сказать, что и в некоторых в, в горах Европы тоже такое есть. И обычно как бы а, об этом знают, и такая вакцина действительно существует от клещевого энцефалита. Но все равно это гораздо заранее да, нужно было делать до тех Да, пор, это пока желательно в, делать в, раньше, конечно. Они появились. То есть нужно было в конце наверное, зимы делать. Ну, начало весны, март месяц, вот так. И возможно ли все-таки... Если я сбился с графика прививок, как-то вот догнать это, это все и ввести опять в норму. Ну, там, в связи с ситуацией там, на востоке Украины, переехали люди, там потеряли справки, карточки, графики. И сейчас это как-то влияет на, я не знаю, там, на здоровье ребенка, на его иммунную систему. Вакцинацию не поздно начинать в любом возрасте. То есть даже если вот родители по каким-то причинам не проводили ее, ребенок любого возраста, когда он приходит к доктору и доктор оценивает его вакцинальный, статус, он может, безусловно, догнать, и для него будет составлен индивидуальный график, и он может получить необходимые ему по возрасту вакцины. Допустим, 7-летнему ребенку уже нет необходимости делать вакцинацию от гемофильной инфекции. Она уже не будет проводиться, но вакцинация от дифтерии, столбняка и полиэмилита ему точно так же необходимо. Это сделать действительно можно, и никогда, даже взрослым, никогда не поздно уточнить свой вакцинальный статус. И надо сказать, что чаще, я бы сказала, большинство взрослых Удивлены бывают, когда узнают, что им тоже нужно получать какие-то прививки. Mm. Как правило, они узнают об этом в травмпункте, если вот пришлось, какая-то ситуация такая привела, что пришлось mm, туда обратиться. Столбняк. Столбняк, да. Хотя, если бы они получили раз в 10 лет вакцину от дифтерии столбняка, никакой специфической профилактики столбняка проводить не пришлось бы. Вот поэтому не проблема совершенно для родителей, если у них возникают какие-то вопросы, подойти. Если э, не может им помочь педиатр, они могут обратиться к иммунологу, им всегда помогут могут составить индивидуальный график для каждого малыша. По-моему, прививки для мальчиков и прививки для девочек, они как-то отличаются, да? Девочки а получают есть там одна. больше. Да. Есть одна вакцина, которая является дополнительной. Она есть в европейских календарях, она есть во многих странах мира, но у нас она пока является только рекомендованной. Это вакцина от вируса папиллома человека. Дело в том, что этот вирус, была доказана его значимость в развитии рака шейки матки. И в течение 40 лет эта вакцина создавалась. С 2008 года вакцина широко используется в Украине. Вернее, она широко используется в мире. В Украине она зарегистрирована. И вакцинируя девочек, девочки должны получить две дозы. После девочки старше 9 лет до 14 могут получить две дозы этой вакцины и они будут защищены от такого серьезного, страшного заболевания. Эту же прививку могут получить и молодые женщины. Производитель только говорит о том, что наиболее эффективна она, безусловно, у девочек до начала половой жизни. Но, тем не менее, даже молодые женщины могут ее получить. Татьяна Петровская, детский доктор-иммунолог, была у нас сегодня в гостях и говорили сегодня про вакцинацию. Спасибо вам большое. Всем. До телеглядачев на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпания» мы еще повернемся.